То, что вы видели, не выдумка. Это был Рим, каким он был. Ее звали Агриппина. И это все история о том, как она создала императора. 6 ноября 15 года нашей эры Агриппина появилась на свет в военном лагере на берегу Рейна. Там, где сегодня стоит Кёльн, правнучка императора Августа, дочь Германика, полководца, которого Рим любил больше всех. Но это наследие стоило дорого. Когда Агриппине было 4 года, ее отец умер вдали от дома. Ее воспитывали женщины. Мать-бабушка Антония, прабабушка Ливия, вдова самого Августа. Детства по существу не было. В 13 лет Тиберий поделил ее судьбу. Она была выдана замуж за двоюродного брата Гнея Домиция Агенобарба. Древние писатели описывали его как человека, отвратительного во всем. 15 декабря 1937 года Агриппина родила сына Луций Домиций Агенобарб. Никто в той комнате не мог знать, что этот мальчик когда-нибудь будет править миром. Через 2 года – катастрофа. Агриппина и ее сестра были обвинены в заговоре против их брата-императора Калигулы. Обеих сослали на Понтинские острова, безлюдные скалы в открытом море. Первый муж умер. Агриппина снова вышла замуж за богатого сенатора Пассиена Криспа. Когда умер и он, в 47 году поползли слухи. Говорили, отравила. Ради его состояния. 1 января 49 года она вышла замуж в 3-й раз. На этот раз за самого императора Рима, за своего дядю Клавдия. Римское общество называло этот союз кровосмешением. Агриппина называла его возможностью. Менее чем через год она получила титул Августы. Ее лицо появилось на монетах империи, первая живая императрица, так открыто представленная народу. На берегу Рейна, близ лагеря, где она родилась, Клавдий основал колонию и назвал ее именем. Этот город, Кёльн, стоит до сих пор. Затем последовали ходы, которые решили все. Агриппина добилась того, чтобы Клавдий усыновил ее сына. Мальчика переименовали в Нерона Клавдия Цезаря и поставили впереди родного сына Клавдия, Британика, в очереди на трон. Наставника Британика, осмелившегося возразить, казнили. Нерон был обручен с дочерью Клавдия. Из ссылки вернули философа Сенеку воспитывать будущего правителя. 13 октября 1954 года Клавдию подали блюдо из грибов на ужине. К утру он был мертв. Тацит был уверен, это Агриппина. Современные историки менее. Но все согласны в том, что произошло дальше. Агриппина закрыла дворец, закрыла город. И только после этого вывела 17-летнего мальчика к преторианской гвардии. Представила Риму нового императора, мальчика, которого она строила с первого дня его жизни. 5 лет Агриппина правила из тени сыновнего трона. Потом Нерон начал отдаляться и сделал выбор. К 58 году в жизни Нерона появилась женщина по имени Поппея Сабина. Умная, политически опасная, беспощадная. Она хотела стать императрицей. Одна проблема. Нерон был женат на Клавдии Октавии, дочери Клавдия. А за обеими женщинами стояла Агриппина. Неподвижная, наблюдающая. Тацит пишет, что Агриппина выступала против Поппеи и боролась за сохранение брака. Но за этим стояло нечто большее. Нерон видел, на что способна его мать. Он знал, что она делала с каждым, кто вставал ей на пути. И теперь он сам оказался на ее пути. Раньше, когда между ними только обозначился разлад, Агриппина пригрозила переключить поддержку на Британика, единственного с реальными правами на трон. Британик умер на пиру вскоре после этого. Ему было 14 лет. Официальная версия – эпилептический припадок. Светоний и Тацит указывают на яд, поданный за обеденным столом при свидетелях. Нерон, по их словам, остался за столом и сделал вид, что ничего не произошло. Весной 59 года Нерон пригласил мать на праздник в свою виллу в Боях, на побережье к югу от Рима.
Ему было 22, Агриппине – 43. Приглашение звучало тепло. Примирение – конец отчуждения. Вольноотпущенник Нерона, Аницет, потратил месяцы на разработку орудия. Это был корабль, построенный так, чтобы затонуть. Секция корпуса была утяжелена изнутри, чтобы сломаться по команде. Чтобы на дне все выглядело убедительно, в корпус вмонтировали свинцовые грузы. Механизм был рассчитан на срабатывание после того, как судно выйдет в открытую воду. Ночью, вдали от берега, среди волн, это должно было выглядеть как несчастный случай. После ужина Агриппина взошла на борт одна. То, что произошло дальше, одна из наиболее точно задокументированных попыток убийства в античном мире. Механизм сработал, корпус разошелся. Агриппину бросило в холодную темную воду залива. Одну из ее спутниц, принятую за императрицу, забили до смерти в суматохе. Агриппина поплыла. Добралась до берега. Она была жива. И тогда она приняла единственное решение, которое запечатало ее судьбу. Она отправила сыну весть, спаслась, жива, ждет его. Тацит понял это немедленно. Своим сообщением Агриппина лишила Нерона любой возможности отрицания. Пока мать жива и пишет письма, корабль нельзя списать на несчастный случай. Теперь она должна была умереть, прежде чем успеет действовать. В ту же ночь Нерон отдал Аницету второй приказ. Не корабль, людей. Аницет прибыл на виллу с 2 вооруженными людьми. Тацит описывает сцену с тщательностью. Дверь выломана. Агриппина одна в спальне. Когда люди приблизились, она по преданию повернулась к тому, кто обнажил меч, и указала на собственный живот. Тацит сохранил эти слова. 4 слова по латыни «ventrem feri» – удар в чрево, в то чрево, которое его родило. На следующее утро Сенат был извещен. Агриппина-младшая пыталась убить собственного сына. Узнав, что заговор раскрыт, она покончила с собой. Сенат принял доклад и проголосовал за благодарственный молебен. «Нерон, — пишет Тацит, — вернулся в Рим. Он выглядел потрясенным, не мог спать. По ночам перед ним возникало ее лицо». Но Тацит добавляет, угрызения совести длились недолго. Вскоре Нерон начал хвастаться собственным преступлением. Говорят, он заказал картину, изображавшую гибель Агриппины, и с удовольствием ее рассматривал. Сенат постановил: день ее убийства отныне считается праздничным, но сдерживающей силы больше не было. Тацит предельно точен. После ее смерти поведение Нерона стало куда более чудовищным. Женщина, которая создала его, управляла им, и которую он боялся, лежала в земле. То, что осталось от человека, которого она построила, впервые в жизни было предоставлено самому себе. Он убрал единственного человека, который мог сказать ему «нет». Следующие 13 лет Рим выглядел именно так. В 62 году, через 3 года после смерти матери, Нерон обратил внимание на жену. Клавдии Октавии было 22 года. Она была его женой уже 8 лет. Нерон развелся с ней под предлогом бесплодия и в течение нескольких недель женился на Попее. Реакция города была немедленной. Тацит пишет, что толпы переворачивали статуи Попеи на улицах и возвращали на место статуи Октавии. Ответом Нерона стало обвинение в прелюбодеянии, сфабрикованное. На допросе одна из ее прислужниц отказалась давать показания, заявив допрашивавшим, что добродетель Октавии не тронутее, чем их собственная. Нерон сослал Октавию на остров Пандатерия, тот самый, куда Август когда-то сослал собственную дочь. Вскоре туда явились солдаты. Ей было 22 года, когда ее убили. В ночь с 17 на 18 июля 64 года вблизи Большого цирка вспыхнул пожар. Он горел 6 дней. Когда казалось, что пламя угасло, занялось снова и горело еще 3. 3 из 14 районов Рима были стерты полностью. 7 других сильно пострадали. Тацит сообщает, что Нерон находился на вилле Ванции
в 60 километрах от Рима, когда начался пожар. Он вернулся в город, организовал помощь, открыл императорские дворцы и сады для бездомных, наладил поставки зерна. История о том, что он играл на лире и пел, пока горел Рим, присутствует в источниках. Но наиболее достоверные из них, найденные Тацитом, помещают его в другом месте. Этот образ почти наверняка политический миф эпохи Флавиев, созданный уже после смерти Нерона. Установить ответственность за поджог не удалось. И 2 тысячелетия спустя этот вопрос остается открытым. Тацит отказывается от вердикта. Он фиксирует обвинение и слух, но не выносит приговора. Тем не менее, Новый Рим поднялся из пепла другим. Здания теперь ставились на расстоянии друг от друга. Улицы расширились, вдоль дорог появились портики. Деревянные инсулы, которые питали огонь, заменялись кирпичом. Меры были практическими. Рим горел раньше и будет гореть снова. Строительный кодекс, введенный после катастрофы 1964 года, определил облик города на столетие вперед. Зато достоверно известно, что было построено на расчищенной земле. Нерон возвел Золотой дом, Домус Ауреа. Он в конечном счете занял около 300 акров в самом сердце Рима. Стены покрыты золотом, инкрустированным мрамором, расписными сводами. У входа стояла бронзовая статуя самого Нерона по образу бога Солнца, около 30 метров в высоту. Для оплаты строительства налоги в провинциях резко возросли. Содержание серебра в монетах было снижено. Одно из первых масштабных обесцениваний валюты за всю историю империи. Виновных в пожаре Нерон нашел быстро. Тацит записывает прямо: были арестованы христиане. Наказания, которые он описывает, цитировались 2000 лет. Одних зашивали в звериные шкуры и бросали на растерзание псам. Других распинали. Третьих поджигали живьем в садах императора в качестве ночных факелов. Тацит, человек, не питавший симпатий к христианам, добавляет необычную для него деталь. Жестокость зрелища вызвала сочувствие к жертвам. Происходящее служило, пишет он, не общественному благу, а частной жестокости одного человека. В 1965 году был раскрыт заговор Пизона. Ответ Нерона был систематическим. Среди тех, кому было приказано умереть, Сенека, философ, которого Агриппина вернула из ссылки воспитывать ее сына. Человек, написавший несколько трудов о сдержанности и правильном использовании власти. Он вскрыл вены на вилле за пределами Рима. В том же году был казнен поэт Луксан, племянник Сенеки. Казнили десятки сенаторов и офицеров. Поппея умерла, она была беременна. Светоний пишет, что Нерон ударил ее ногой во время ссоры. Ряд историков считает причиной осложнения при родах. Никем не оспаривается то, что было дальше. Ей воздали божественные почести. Тело бальзамировали по египетскому обряду. На похоронах, по преданию, сожгли годовой запас ладана всей империи. К 1965 году рядом с Нероном не осталось почти никого. Мать мертва, жена мертва, наставник мертв, вторая жена мертва. 55 сенаторов и офицеров казнены или вынуждены уйти из жизни. Тацит фиксирует это не как вспышку тирании, а как логичный итог. Каждый шаг вел к следующему. Убери одно сопротивление, и следующий шаг становился чуть легче. Потом еще, потом еще. Так работает власть без противовеса. Человек, которого Тацит в 59 году назвал императором, освободившимся от сдерживающей силы, потратил 6 лет на то, чтобы убрать из римского мира почти всех, кто когда-либо стоял рядом. К 1965 году соперников не осталось. Все дальнейшее происходило при свете дня, перед самой большой аудиторией, которую знал античный мир. В 1967 году Нерон отправился в Грецию. Олимпийские игры проводились раз в 4 года, но их цикл не совпадал с его визитом. Игры перенесли на год, чтобы он мог присутствовать.
Нерон добавил в программу, прежде никогда не существовавшую в Олимпии, две категории – музыку и драму, и вступил в обе. На Олимпийском стадионе император Рима стоял на той же земле, что атлеты со всего греческого мира. Не как покровитель, а как участник. К концу игр судьи объявили его победителем в каждом событии, в котором он участвовал. Одним из этих событий была гонка на 10 лошадях. Дисциплина настолько сложная, что ни один другой участник в античном мире даже не предпринимал попытки. Во время гонки Нерон упал с колесницы. Дистанцию он не завершил. Судьи совещались и все же присудили ему победу. Обоснование. Он непременно победил бы, если бы смог закончить. Результат был внесен в реестр. После смерти Нерона из списка олимпийских победителей было вычеркнуто только его имя. Ни одно другое имя за всю историю игр так и не было вычеркнуто. Нерон оставался в Греции больше года, объезжая праздники и участвуя в каждом. В Рим он вернулся лишь в конце 67 года. К тому моменту он не ступал в столицу более 12 месяцев. Следующей весной, в 68 году, Сенат объявил Нерона врагом государства. Ранее в том же году восстание в Галлии, поднятое наместником Виндексом, потерпело военное поражение, но втянуло в открытую оппозицию другого наместника – Галбу. Галба объявил себя легатом Сената и народа Рима, не Нерона. Когда армии перестали быть верны императору, Сенат наконец действовал. Декрет лишал Нерона всех правовых гарантий его должности. Он достиг его виллы за пределами города ночью. Один гонец. Когда Нерон прочитал его, люди из его окружения уже начали расходиться. Стражники просто не пришли. До рассвета Нерон покинул Рим, тайно, с 4 вольноотпущенниками, долгие годы служившими ему. Это были люди, которым некуда было идти. На вилле в 4 милях от городских стен он, прежде всего остального, велел им вырыть могилу. Глубину он измерил сам. Светоний пишет, что он собирал вокруг себя куски мрамора, плакал и повторял, что такой художник уходит из мира. Светоний сохранил то, что занимало его мысли в последние часы. Ни солдаты, ни приговор Сената. Он снова и снова повторял 4 латинских слова. «Qualis artifex pereo» – «Какого артиста теряет мир?» Он не смог завершить это в одиночку. Его секретарь, вольноотпущенник Эпафродит, направил клинок. Нерон умер 9 июня 68 года. Ему было 30 лет. Эпафродит по преданию произнес только 4 слова. Слишком поздно. Вот что такое верность. В восточных провинциях в последующие годы укоренилось убеждение. Нерон не умер по-настоящему. Что он бежал и вернется? Легенда получила название Неро Редививус – Нерон воскресший. Она сохранялась поколениями. По меньшей мере 3 мужчин в разных восстаниях объявляли себя им. Каждый собирал последователей. Каждый в итоге был схвачен и убит. Но само убеждение оказалось живучее любого из самозванцев. Флавий, Веспасиан, Тит, Домициан потратили первые годы своего правления на снос всего, что построил Нерон. Золотой дом был разграблен и замурован. Веспасиан осушил искусственное озеро в его сердце и заложил на этом месте новое сооружение – амфитеатр для народа. Послание Риму было недвусмысленным. То, что Нерон отнял у людей, новая династия возвращает. Колоссальная бронзовая статуя Нерона у входа в Золотой дом не была уничтожена. Ее перепосвятили. Голову заменяли несколько раз. Сначала ликом Веспасиана, затем других императоров, в конечном счете безличным богом солнца. Амфитеатр получил народное прозвище от этого колосса. Сегодня его знают как Колизей. Сенат вынес посмертное осуждение – «Damnatio memoriae». Имя Нерона должно было исчезнуть из документов, статуи снять, монеты перечеканить. На практике стирание оказалось неполным.
Монеты с его лицом ходили еще десятилетиями. Его строительный кодекс, введенный после пожара 1964 года, изменил планировку города и то, как Рим строился на протяжении следующих столетий. Правила, принятые в худшие годы его правления, пережили его имя. Имя исчезло. Последствия остались. История редко отбрасывает все. Она оставляет то, что работает, убирает имя и движется дальше. Имя Нерона сняли с монет. Статую убрали. Записи подчистили. Но акведуки, которые он ремонтировал, продолжали нести воду. Дороги, которые он мастил, держали под ногами легионов. Законы, которые он подписывал, оставались в силе. История не спрашивает, кто подписал закон. Она просто живет по нему дальше. Свиток закрывается. 30 лет. Империя в 70 миллионов человек. Мать убита, жена убита. Наставник принужден к самоубийству. И в конце он думал не о солдатах, не о Сенате. Он думал о репутации. Qualis artifex pereo. Какого артиста теряет мир? История не согласилась. И все же на Востоке еще долго верили. Он не умер по-настоящему. Может быть, в этом и есть самая точная часть записи. Не то, кем он был, а то, кем его хотели видеть после того, как он ушел. Лампа как последняя, что еще горит в этой комнате. Рука смыкается над огнем. Комната уходит в темноту, как всегда уходит в конце истории. Но за ним полки, другие свитки, другие имена, другие такие же ночи. Если вы хотите быть здесь, когда откроется следующее, подпишитесь на канал. История не заканчивается. Она только ждет, пока кто-то снова возьмет свиток в руки.